Таежный костер. Создай себя сам. Укладываем 2 жерди, либо бревна. Берем одну, укладываем на диагональ. Вот. И 2 укладываем на верх этой. То есть вот таким макаром складывается. Вот. И раздуваем угли. Таежный костер — это условно традиционный костер охотника. Назначение такого типа костра для ночевок в лесу. Отличительной особенностью таежного костра является длительное равномерное горение. Создай себя сам.